Представьтесь, пожалуйста, откуда вы? Щербина Татьяна Егоровна, я из Харькова. Вот, э, ребенку моему Никите, ему сейчас 19 лет, но он э, болеть еще начал с раннего детства. В 5 лет у него обнаружили очень низкое зрение, что даже сразу была оформлена инвалидность. А когда ему было 10 лет в 2001 году, у него обнаружили опухоль головного мозга, как раз вот на перекрестке зрительных нервов, откуда и такое слабое зрение. Была проведена операция в Киеве в институте нейрохирургии и курс лучевой терапии. Но через 9 месяцев опухоль возобновилась, и он практически потерял речь, почти не разговаривал, и пострадала правая сторона, правая рука как бы частичная парализация правая нога стал прихрамывать, вот, и порез правого лицевого нерва, в общем, э, такие произошли ухудшения. Но мы все это время искали разные методы лечения. Вот год назад мы узнали о э, лечении академика Вакиана. И с октября э, вот, Никита принимает э, препараты «Бионормалин», «Сбор трав» и э, «Свечи». И буквально уже через два месяца мы заметили улучшение. Вот Никита у нас занимается в техникуме для инвалидов имени Ананченко. И он высиживал 3-4 пары. То есть этого не было в школе, когда он был на индивидуальном обучении, всего там у него 2-3 урока в день, он приходил домой и ложился отдыхать. Тут он активный стал, бодрый, он хорошо занимается, хорошо успевает в техникуме, более спокойно стал спать ночью. Но это то, что мы увидели уже через два месяца. Вот. Ну, речь у него стала лучше, но она восстанавливалась постепенно, в течение где-то последних 5-6 лет. Вот. И в августе 2010 года мы делали плановое МРТ головного мозга, магнитно-резонансную томографию. И вот это исследование показало, что опухоль самообразования уменьшилась приблизительно на 10%. То есть, кроме того, что мы видим улучшение внешние, еще эти улучшения подтверждаются на снимках при обследовании. Вот. Ну, мы, мы, конечно, очень рады, что мы узнали о академике Авакяна, что мы, Авокяне, что мы начали принимать это лечение и надеемся, что и дальше нам будет помогать, будет улучшение и будем продолжать лечиться у Гаги Касаркисовича. На ваш взгляд, что вам вот, помогло в основном? Ну, я думаю, что э, нам помогла вера в то, что нам поможет Гагик Саркисович и его препараты. Мы верили в это и принимали, конечно, четко и строго, как э, положено. Ну и вера в то, что нам это поможет. Можно? Как ты себя сейчас чувствуешь? Я себя чувствую хорошо. И вот уже вот я принимаю э, препараты Академика Гавика Санкисами Ча -а -а Я стал себя чувствовать намного лучше. Я

не, не, прямо уж так, просто просто так так, чтобы нас